порванные штаны, блядь. Ладно. Короче, ребят, всем привет. Я горю в аду. Я думаю, что вы прекрасно понимаете, зачем я решил записать это видео. Видео в том, что я хотел бы душевно поговорить о том, о всем. Короче, что бы я бы попланировал в своей жизни? Я пока что не знаю, что я буду планировать в этой жизни, но все-таки не знаю, что я буду планировать в этой жизни, но я думаю, что надо что-то попланировать в своей жизни, нахуй. Думаю, что, блин, я пока что категорически не знаю, что я буду планировать в этой жизни, но мне придется шить штаны за 100 гривен, блядь. Сшить нахуй штаны и все, блядь, типа, ходить таким же по-бомжатски, блядь. Потому что я, понимаете ли, штаны, блядь, уже все нахуй. Кроме того, что вот костерчик тут костерчик перед видео, короче, решил сделать костер перед видео, да, согреться немножечко, согреемся, да, поэтому на костерчике согреемся, да, потому что все-таки я делаю домашний костер, да, можете в лесу делать, но делайте костер только не в траве, а в земле, типа, чтобы грязь была с камушками, да, вот, поэтому как-то так, ребят. Делайте только правильно, потому что вдруг вы что-то сделаете, блядь, не так, да. Просто согреться немножечко костерчиком, да, типа. Поэтому пообсуждать немножечко такой вот тупой разговорчик на самом деле в этом видео, но, короче, я могу проверить качество этого звука, я пока что не знаю, что я буду делать в этой жизни, планировать. Но пока что я не знаю, что я буду планировать, но скорее бы не обжечься, блядь. Красиво же. Да, красота, блядь. Немножечко красиво, блядь. Вот. Что я сейчас подумал. Короче, посмотрите, у меня порванные штаны, простите, но надо его потом шить, нахуй. Сшить его, блядь, надо, нахуй. Куда? Кого-нибудь, да, штаны, блядь, за 100 гривен, блядь. Сшить, нахуй, за 100 гривен, блядь. Эти штаны, блядь. Короче, я сжигаю костер. И, кстати, ребят, я не пропагандирую, а делать костер там возле двора, блядь. Так что не повторяйте, если у вас трава дома. Если у вас нету травы дома, блядь, или там меньше травы, там, не делайте нахуй, а то, блядь, зажжете нахуй. Дом, квартиру, блядь, все зажгете нахуй. Короче, я тут это понял, что даже не знаю, что об этом записать. Что записывать. Я хз вообще не знаю, что записывать, но в принципе видео такое расслабляющее, да, на самом деле. Вот настоящий костер. Типа, ну, как настоящий. Делаю это для видео, в принципе. Чтобы зрителям нравилось смотреть мое видео, да, поэтому не думаю, что вам понравится это видео. Я не думаю, ребят, что вам понравится, но я это видео делаю лично с целью, да, и лично с целью это делаю, но, ребят, никогда не повторяйте мои действия, которые я совершал. Просто ютубер немножечко отбитый дурачок, но вот решил придумать такую фантазию для фона этого видео на самом деле. Вот такой вот я бомжатский костер я жгу на самом деле. Бомжатский костер, да, потому что просто хочу его сожечь. Но я это делаю не дома, то есть, ну, дома я это делаю, конечно, но я не делаю там вот здесь, вот, типа, блядь, да, вот здесь, нахуй, там, где играют дети. Ладно, переходим дальше. Зачем смотреть на фейковую, блядь, хуйню, которую там показывают ютуберы на видео? Посмотрите на настоящую, блядь.
Да, я настоящий, блядь, выживальщик Корох, который делает костер, блядь, для вас, подписчики. Вот, что я сейчас думаю, да, на самом деле. Хотя на лицо можете не смотреть, можете смотреть на костер. Да, я делаю костер, да, это я, да, это Корох. Это Корох делает костер, да, поэтому могу присесть на бутылочку, да, в принципе. Блять, какую нахуй бутылку? Ёб твою мать, блять. Где мне пить? Ладно, вот так сяду. Блять, не то, блять. Только гопники могут сесть. Сейчас, подождите. А я не гопник. Я не гопник. Я человек. Я интеллектуальный человек. Я не гопник ебаный, блять. Вот и все, блять. Вот. Короче. Думаю сейчас, что пришлось бы записать такое вонючее, никому не нужное видео, но, ребят, это только начало. Но это только начало. Еще повторюсь, это только начало. Но я понимаю, что предстоит в этой жизни, но я гайдов выдавать не буду, конечно, все-таки. Можете не выпрашивать лайки или дизлайки, мне на самом деле насрать. Но можете лайки не выпрашивать. Это самое главное, не выпрашивайте лайки, это на самом деле грех. Но все-таки это очень плохо выпрашивать лайки на самом деле. Это, блядь, какой-то там абсурд нахуй. Типа, ну, если вы напишите в комменты, поставите дизлайки из-за того, что я делаю костер, блядь, во дворе, но, в принципе, мне и так нормально делать костер во дворе, в принципе. Это на самом деле настолько нормально, но я думаю, что материться буду поменьше, потому что все-таки дети смотрят. А хотя, смотрите, мне на вас пофиг, но мне на вас поебать. Еще повторюсь, что я записываю это видео для того, что я чувствую, но именно я чувствую. Я записываю это видео для того, что я чувствую, но я записываю видео с чувства, понимаете? С чувства. Но это всегда к чувству. Я записываю это видео к чувству, но я думаю, что это видео будет чувством, а не каким-то там, блядь, ну да, это понятно, конечно, что я буду записывать всякое говно, никому не нужное, да, поэтому как-то так, ребят. Всякое говно я буду записывать никому не нужное, всякое говно, которое моим зрителям не понравится почему-то. Но разговорное видео все-таки будет. Все-таки будет разговорное видео о своей личности, типа... О своей личности. Ну, я не хочу говорить про то, как я живу. Я вас обучать не буду. И не собираюсь обучать вас жить. Я не собираюсь вас обучать, как жить правильно. Каждый живет правильно. Потому что, как говорил ютубер, который записывал это видео о том, что семья говно. Да, я с этим ютубером категорически согласен, потому что, в принципе, он из ТикТока перешел в Ютуб, потому что в ТикТоке хуй ты выскажешь свое мнение. Хуй ты будешь высказывать свое мнение, потому что это же всего лишь площадка ТикТок. Но ладно. Я думаю, пора заканчивать этот вонючий высер. Я буду сидеть, смотреть, как горит огонь на костре дешманском. Короче, всем давайте всем. Давайте. Я пойду шить штаны за 100 гривен. Шить штаны за 100 гривен.